Здравствуйте, уважаемые друзья! Наши беседы у камина с епископом Сыктывкарским и Воркутинским Петеримом продолжаются. И сегодня мы поговорим о суевериях. Владыка, здравствуйте! Здравствуйте, Божие благословение всем зрителям телеканала «Союз». Владыка, вы знаете, вчера действительно произошла со мной очень интересная история на работе. Мне принесли небольшую баночку стеклянную, в которой находилась закваска. К этой баночке прилагалась бумага, на которой было написано, что это закваска, из которого можно сделать чудо-хлеб от матушки-матронушки. Хлеб этот помогает избавиться от всех болезней, недугов и порчи, что самое главное. Сразу же встает вопрос, откуда этот чудо-хлеб и является ли это действительно чудо-хлебом от блаженной Матронушки по чему-то благословению, или это очередное суеверие, которое приходит в нашу жизнь всегда под абсолютно разными личинами. Я считаю, что вот такого рода деятельность, она полностью языческая. Это идет язычествование народа. И эта проблема, она была всегда, когда и язычники, и иудеи в первохристианское время старались помочь Церкви Христовой, помочь, конечно, в кавычках, а не так ли лучше или вот так лучше. Кроме того, это все же идет как мир, старая история и вот этой ереси иудейской, возникшей в первое тоже время, когда оккультизм присоединился к иудаизму, и вера в перехождение душ в VII веке затем. И вот эта языческая линия, она как раз здесь вот и просматривается. Вот эта магия, вот это такой оккультизм, неправославный экуменизм. И, конечно же, вот мы сильно сейчас этим обрабатываемся. Даже вот сказки руссконародные, и то толкуются сейчас некоторыми деятелями, философами. Вот, скажем, там оставил, значит, след Золушки, что ее туфелек, да? А это, значит, след в истории, как какой-то мистический знак от человека. Но стараются везде языческую подоплеку вместо вот христианского толкования тех или иных сказок даже, скажем. Ну, то есть самое главное, мы должны понимать, что эту закваску православные христиане не должны брать. Ни в коем случае ни закваску, не увлекаться даже святыми землями, откуда бы то ни было. Превращаются наши кассы в кладбище. Но земля с Иерусалима, это понятно. Также и здесь есть благочестивые обычаи, это печать на гробе Господнем, да. А вот разные уже местные вот такие выдумки, это чистейшего дела, если не оккультизм, то даже аферизм. Ну, то есть, все-таки мы здесь сталкиваемся даже не с простым каким-то суеверием, а мы сталкиваемся с тем, что это проявление определенного язычества и проявление вполне сознательной определенных сил для того, чтобы как раз, в общем-то, избить, что называется, с толку. Да, и здесь вот церковь борется, но ей нету помощников в лице государственных структур, которые другой раз наоборот, ворота любви, значит, деревья любви, мосты любви, эти замки бесконечные для молодоженов, туда и деньги бросаются огромные, все эти языческие оккультные знаки, к сожалению, у нас на территории республики везде по всем районам насаждаются за счет государственных денег. Ну, вообще, мы сегодня говорим о суевериях, их огромное множество. Я также посмотрел, какие суеверия и привычки мучают по большей части наших людей. И вот, к примеру, письмо, я вот ничего не могу с собой поделать, когда я что-либо забываю дома, и мне надо вернуться это забрать, я автоматически смотрюсь в зеркало. Также дважды захожу-выхожу, то есть переступаю порог. Грех ли это? Это, конечно, суеверие, так же, как и переход дороги черная кошка, причем тут мирное, хорошее животное. И я думаю, что таких бесконечных языческих и суеверных дел может быть, если мы не будем надеяться на одного только, на Христа Господа нашего. Господь, Спаситель мой, кого убоюсь? Не убоюсь ни человека,
не преисподних сил дьявольских, ничего не боюсь, если я с Богом. А если без Бога, то вот и начинается выдумывать всякие обереги, амулеты и так далее. Ну, то есть человек, вот, когда совершает определенные действия, ну, он рассуждает так: на всякие пожарные сделаю. Как говорится, не повредит перекреститься и 2 раза там переступить через порог и посмотреться в зеркало. Все-таки вот человек этими действиями, он действительно совершает, так скажем, противоправные действия, то есть совершает грех, отвергает Бога этими действиями. Или, ну, это такая слабость, которую можно простить? Но прощает все грехи Господь прощает, кроме охуления на Духа Святого. А вот это на то оно напрасное верение, суеверное, что оно никакой пользы не приносит. А человек самоуспокаивается, и так он может всю жизнь самоуспокаиваться и не прийти к истинному Спасителю, к истинному защитнику души телесной. Ну, то есть суевериями он сам себе морочит голову, что называется, и голову, да, и душу. вот он заполняет ту нишу, которая должна именно быть нишей церковной, именно той, которой жили наши деды и прадеды в истинной вере. Неправда, что там были суеверия, их сейчас просто раскручивают по телевидению, а ведь до революции, я уже говорил, что ЧП в Москве одно убийство за год, от года никакого. До революции ЧП в Санкт-Петербургской области 3 бракоразвода, то не было. Так что разводов вообще среди рядовых христиан практически не наблюдалось. То есть это все говорит о высоком уровне, в том числе отсутствие суеверия, потому что Русь называлась святой и отсутствовала по большей части суеверия. А сейчас это навязывается, как будто суеверия были во все времена, и причем в таком вот масштабе, как сейчас, нет. Сейчас словно вот бездна адская вышла с этими всеми суевериями. Столько суеверий не было никогда. Ребенок потерял крестик, с которым он принял крещение. Мои знакомые сказали, что это очень плохой знак. Что делать? Опять же, тоже вот на неряшливость свою признать не хотят, а эту неряшливость прикрывают каким-то знаком. А вот знак, это, мол, такой рог, который не минут, это крестик обязательно должен был потерян, это знак и только знак. А вот элементарную неряшливость, тут сразу же признать себе тоже трудно, что я неряха, да? Что я не смотрю, что там цепочка, это рвется, что там протерлась эта веревочка, на которой, скажем, крестик может быть. То есть это неряшливость. И знаете, мало того, еще и другие поступки. Ошибся в слове или сделал что-то такое, пролил там чай, воду тоже. И говорит, вот это так, значит, будет. Ой, я так вот сейчас выразился. А это, значит, вот то-то будет. А я там чихнул, а я там что пример. Все. И эти свои вот эти вот свои поведенческие недостатки прикрывают, вот, скажем, вот таким тоже суеверием. Ну, здесь вот вопрос мне этот очень близок, да, так скажем, вот про крестик. То есть все-таки не надо, я не знаю, там читать определенную молитву. Не является ли это каким-то действительно грехом, да? То есть, греха здесь никакого нету большого. Здесь обыкновенно, я бы сказал, небрежность, неряшливость. И нужно впредь просто быть аккуратным. Купить новый крестик и покаяться за неряшливость. Больше ничего. Хорошо, вот чтобы уже с крестиками закрыть вопрос, действительно их очень много в глобальной сети. Говорят, что не страшно потерять крестик, а страшно найти крестик. Да вы знаете, в другом случае даже страшно пожелать Царства Небесного человеку. Говорят, собрались несколько взрослых, а ребенок говорит, Царство вам всем небесное. Все начали креститься, божиться, говорит, что ты. А потом говорят, а действительно, чего же он тут плохого нам пожелать? Мы же верующие и должны ожидать Царства Небесного, как высшие награды. Так и здесь, найти крестик. А что ж такого плохого, найти крестик? Вот действительно, крест – это морская глубина, воспевается в песнопениях, да? Церковь похвала, красота церковная. Чего ж тут плохого, если нашел крестик? Только надо радоваться. Нет, вот говорит, подарить кому-то крестик, это тоже, вот иконочку можно крестик подарить, это плохое. Конечно же, это все язычество, это темнота, которую ввергают специально, чтобы наши ряды проредить, внедряют вот как раз вот это новообновленцы, так сказать, или старая, как раз жидовская ересь.
Вот она и сейчас в этих всех символиках. Да. У нас очень часто в суеверии, я, конечно, не хочу сейчас ни в коем случае осуждать и не говорить на все 100%, но даже как всем известный диакон Андрей Кураев говорит, бабушки неофиты, наши бабушки, которые в церквях, казалось бы, вот знают абсолютно все, они бывают порой увидят при крещении, когда обходятся, значит, с зажженными свечами, потухла свеча. Тихонько начинает шу-шу-шу, что ой, нехороший знак. Человек действительно пугается, он только пришел, только принял таинство крещения, волнуется очень сильно. Есть ли вот на этот счет вот четкая оценка, да, церкви, что это действительно простая случайность, ничего в этом страшного нет? Или, может быть, действительно были какие-то наблюдения, что это не очень хороший знак? Очень в редком случае, за редким исключением бывает как раз вот такой знак свыше. А в основном это тоже невежество, также разгильдяйство, неряшество, ну и потом отсутствие бытовых условий каких-то, обыкновенно может быть сквозняк, открытое окно или форточка, по большей части это так. За редчайшим исключением, это как вот скажем, когда император Константин Византийский, значит, он обделался в крещальной купели, то патриарх сказал, от этого человека в будущем будут в церкви очень большие неприятности. И действительно, это был тот, который там и патриарху голову отрезал и так далее. То есть человек, который церкви нанес очень много беды. Угу. Ну, если взять все-таки вкупе абсолютно все суеверия, что должен вынести самое главное правило верующий, настоящий верующий православный христианин, он никогда не должен ни при каких условиях, в общем-то, не слушать никого и обращаться всегда за помощью, я так понимаю, к духовному отцу по разрешению того или иного момента. Потому что суеверий огромное множество, вот, но все-таки, как вы считаете, есть ли хоть какое-то рациональное зерно в них? В суевериях зерна никакого нет, но это и есть это напрасное верование. А вот обращение к духовным отцам, оно всегда должно иметь совещательный смысл. Никогда нельзя принимать благословение как вот неотвратимое выполнение и послушание. Все-таки человек должен понимать, что это обращение, это совет. А кроме того, духовники могут порекомендовать обратиться к более мудрому духовному наставнику. Очень часто так бывало в истории, когда даже к духовнику одному, если прилеплялись духовные чада, он специально для умиротворения и снижения своей гордыни посылал к другому, говорит, вот ты у меня побыл, а теперь пойди вот к такому другому духовнику, спрашивай совета у него. То есть надо приводить человека к Богу, а не к себе. И мы можем где-то прочитать в Евангелии как раз вот об этом явлении, как суеверие. Говорил ли об этом Христос? Говорили ли об этом святые отцы, которые дают нам вообще все понимание нашей церкви? Христос, конечно же, говорил об этом, что называя лицемерами тех, которые приметы различают, о Сыне Человеческом ничего знать не хотят. Действительно, проповедь Христа Спасителя для многих была совершенно неприемлема по как раз их лицемерию, когда им именно нужен был земной царь, но не небесный, материальный, скажем, социальный руководитель, но не духовный. Они считали себя очень духовными. Вот скажи человеку гордому, что он не духовный, скажи человеку духовно больному, что он больной. Конечно, это его только обидит, так и иудеи. Ну и современные люди, что говорить, очень большой гордости, сейчас массовый эгоизм, и как раз Господь вот эти вещи обличал в Евангелии. Владыка, благодарю вас за сегодняшнее общение и надеюсь, что в самое ближайшее время наши беседы именно продолжатся. Спаси Господи, Божье благословение зрителям телеканала «Союз».